Базар на ноль и просто сразись со мной! Хорошо, я буду биться. Черт подери, я это сделаю, Чихару. С этого момента Он будет драться? Серьезно? мы будем базарить кулаками! Да, он действительно собирается драться. Чихару, я ценю, что ты согласился стать моим спарринг-партнером. Но ты чертовски слаб. Я не буду с тобой биться. Иди отсюда, когда придешь в себя.